Ассаламу алейкум. Это программа «Актуальная тема». Гость дня – имам грузинской мечети имени Умара ибн Аль-Хаттаба Шамиль Эскельханов. Шамиль, для начала расскажите о величии благословенного месяца Рамадан. Алейкум ассаляму рахматуллах. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи вассалату вассаламу аля расулиллах. Как известно, месяц Рамадан – это самый священный, самый благословенный месяц из всех 12, которые вообще существуют. И посланник Аллаха, алейхиссалату вассалам, в своем достоверном изречении сказал, что это шахар азим, шахар мубарак. Это самый великий и самый баракатный, благословенный месяц. Фиги, говорит, в нем находится лейла, такая особенная ночь, хойрум мин альфи шахар, которая лучше, чем 1000 ночей, которые вне Рамадана. То есть посланник Аллаха описал Рамадан как самый величественный и самый лучший месяц. Об этом сказано и в Коране, а также утверждено в хадисах, и ученые единогласно сказали, что это самый великий, самый благословенный месяц. Шамиль, вот какие аяты благородного Корана ниспосланы о достоинстве месяца Рамадан и предписании поста? Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалам, в своих изречениях описывает подробно. А в общем, Аллах в Коране говорит: «Астаиду биллах, я айюхаллазина аману, кутиба алейкум уссиям, кама кутиба аляллазина мин кабликум», что означает: воистину я повелел вам поститься именно в Рамадан, ибо посты были и до вас. То есть я повелевал поститься уммам, которые были до вас. Как известно, все пророки, они были верующие, они были на одной религии, это ислам, и у них принцип был один, это ла илляха илляллах. И были разница в ритуалах и в соблюдении, но пост был предписан и до Мухаммада, алейхиссалату вассалам. А также сура Аль-Кадр, которая является одна из величайших сур, Аллах говорит в ней, что Он ниспослал Коран именно в Рамадан. То есть именно 24 числа Рамадана Аллах повелел ангелу Джибрилю, алейхиссалам, взять весь Коран с лавхуль махфуз, это хранимая скрижаля, как говорят по-русски, доска судеб. И он, взяв ее, находится доска судеб над 7-м небом, ниспослал весь Коран на 1-е небо, полностью, от суры Аль-Фатиха до Ан-Нас. И после этого, сура за сурой, аят за аятом, он ниспосылал и передавал пророку Мухаммаду, алейхиссалату вассалам, в течение 23 дней. То есть величие Рамадана сказано и в сурах, и, как мы уже упомянули в хадисе пророка, алейхиссалату вассалам, что Рамадан и вообще поститься месяц Рамадан – это единственный месяц, который Аллах повелел полностью поститься. Другие месяца нету повеления, есть сунна, понедельник, четверг, например, серединные дни, определенные дни, но чтобы весь месяц полностью поститься – единственный месяц, который Аллах повелел держать пост. Шамиль, как подготовиться к наступлению этого месяца? Подготовка, она в первую очередь должна быть внутренняя, это духовно. То есть человек должен быть готов к трудностям, должен быть готов к тому, что если он в теплой стране живет, то это может быть жажда, это может быть тяжести какие-либо, так как человек, который употреблял пищу повседневно определенное время, и внезапно, если он приостанавливает пищу, то, естественно, у него будет какая-то физическая нагрузка. То, когда происходит физическая нагрузка, происходит внутренняя борьба. То мусульманин, он должен подготовиться в первую очередь внутренне. Ну и, конечно же, физически тоже. У нас в Чеченской Республике, например, есть уже испокон веков наши предки передали нам, это Раджаб и Шаабан, тоже поститься полностью. То есть мы говорим кабет марш, то есть 3 месяца подряд постятся вместе с Рамаданом. Это тоже подготовка. Когда человек, он постится и Раджаб, и Шаабан, это уже он привыкает и уже готов к Рамадану. Но если он даже так не постился, внезапное, например, начало поста тоже не навредит человеку. Первые 2-3 дня, может быть, у него будет легкое головокружение, легкое состояние, но после этого человек привыкает. Поэтому подготовка должна быть внутренняя. Это иман, это терпение, это искреннее намерение. То есть нужно понимать, осознавать, что значит Рамадан. Это не просто голодовка, это не просто отказ от еды и от воды, это отказ от всего запретного,
это отказ от всего того, что нарушает пост, это отказ от всего лишнего, которое мы в повседневной жизни делаем вне Рамадана, и от многого остального, которое вредит нашей религии, нашей сущности. Поэтому подготовка должна быть как и внутренняя, так и внешнефизическая. Человек должен быть нацелен на весь месяц, что он приведет его благословенно, как день, так и ночь. Если говорить о мудрости и духовной пользе поста, вот в чем заключается? Да, ученые говорят, что самая ненавистная вещь для нафса, для тела, эго, это голод. Когда человек голодает и когда человек не употребляет пищу, ему ничего не интересно. То есть ему не нужна ни дорогая машина, ему не нужно там какие-то дорогие вещи, ему нужно сначала покушать. После того, как он покушал, насытился, тут уже появляются другие страсти. Он уже хочет дорогую машину, он уже хочет и другие какие-либо удовольствия, наслаждения после того, как насытился. Но когда он голодный, нет. То есть мудрость Рамадана в том, что человек, он притупляет, так скажем, свои страсти, которые происходят вне Рамадана, вне поста. Мы видим, когда человек много поел, хочется поспать. Или же хочется каких-то других удовольствий, наслаждений. Хочется посмотреть там телевизор, в интернете посидеть, в телефоне. А когда человек, он голоден, у него ясный ум, нету сонливости, разум у него тоже ясен, и он уже четко понимает, что ему нужно делать. Это при условии, если у него есть шариатские знания. Тогда он уже четко понимает, и он уже готов распланировать свой день и уже по этому плану дисциплинированно идти. Поэтому мудрость, она как и морально-психологическая, духовная есть, плюс к этому и физическая. То есть ученые сами говорят, именно если смотреть вот этот лунный круг года, 12 месяцев, именно в Рамадан, если человек голодает, это просто на весь год профилактика, очищение от всяких бактерий, токсических веществ, вирусов и тому подобное. То есть тело Всевышний создал уникальным. Если тело оставить один на один с болезнью, то это тело, оно может победить любую болезнь. То есть Аллах не создал болезнь, которая неизлечима. Все болезни, они излечимые. То если тело оставить, в некоторых случаях это даже онкология может быть, есть случаи астма, есть случаи сахар. Если сесть на правильную диету, то можно победить любую болезнь. Поэтому тут как морально-психологические качества развиваются, как терпение, полагаться на Всевышнего, отказ, укрепление в вере, также и физические. То есть человек закаляется физически, отказываться от еды, отказываться от лишней болтовни, отказываться от грехов глаз, ушей, грехов живота, сердца и рук, ног. Поэтому там очень много огромной пользы в Рамадане. То есть это не просто голодовка, отказ от воды и еды. Это отказ от многих вещей, которые запретил Всевышний. Вот обязательно ли произносить намерение вслух или достаточно в сердце? Да, чтобы мы понимали, всегда при любом ритуале намерение, оно в сердце. Вообще слово «анния» «махаллю аль-кальб», сказали ученые. Место нахождения, намерение – это только сердце. То, что мы говорим на языке, это не говорит, что это намерение. Это подтверждение намерения в сердце. То обязательно нужно сделать в сердце намерение. И по нашей школе имама Шафи, рахимахуллах, нужно делать намерение перед каждым постом ночью. То есть от захода солнца до утреннего намаза, вот этот период ты должен сделать намерение на завтра. И намерение, то есть я решил, так скажем, я намерился поститься завтрашнего дня Рамадана этого года ради Аллаха, например. Это одно из видов намерений. А сказать языком это дозволено, за это есть вознаграждение, то есть это можно, но не обязательно. Если он подтвердил, это для успокоения сердца, можно. Также в намазе, когда мы говорим, до того, как сказать Аллаху Акбар, мы произносим слова. Я намерился выполнить обязательно намаз, например, зухар дневной, 4 раката. Тут то же самое. Но обязательно сердце должно быть. Если он сказал языком, но не сделал сердцем, не принимается. А если сделал сердцем, но не сказал языком, примется. Но желательно сказать словами для подтверждения. Например, если с семьей человек сидит и на завтра делает намерение. Они за ним повторяют для детей, для тех, кто не знает.
чтобы они понимали, что и как делать намерение. Поэтому в этом есть желательность произносить. Шамиль, для каких категорий лиц по нормам шариата предусмотрено освобождение от поста? Да, есть определенные категории, которых Аллах не обязывает поститься. Это люди, которые не являются совершеннолетними еще, люди, которых нету разума, например, сумасшедшие. Это люди, которые, например, являются такими тяжело больными, что болезнь у него не позволяет ему поститься. То есть Аллах не обязывает. Также женщина, которая находится в состоянии беременности, то есть если она боится, что навредит своему здоровью или же здоровью ребенка, тоже ей дозволено не поститься. Также путешественник, который путешествует на расстояние, где можно сокращать, совмещать намазы, если во время путешествия, там есть свои определенные условия, но в общем путешественник. Также старый человек, который, например, достиг возраста, который немощный состояние, не в состоянии держать пост. Там есть свои определенные условия, что тот, кто не в состоянии поститься из-за старости или из неисцелимой болезни, он дает определенную кафар, это называется, искупление за свой пост в виде, например, пищи. Вот эти категории, то, что мы перечислили, они могут не поститься. Есть такая категория, которым даже запрещено поститься. Например, если он явно вредит пост его здоровью, то он обязан не поститься. Например, у него болезнь желудка, например. Если он будет в течение дня не есть, это усугубляет болезнь. Явно нельзя. То есть он должен употреблять пищу и лекарства, а он все равно поститься. Аллах не повелевает нам вредить своему здоровью ибадой. Есть место ибады, определенные действия, кафарат, искупление, которое Аллах возложил, этот человек и должен делать. Вот какие действия являются нежелательными или могут привести к нарушению? Да, есть определенные действия, которые явно нарушают пост. Это, например, проглотить объем чего-либо через открытое отверстие. Это, например, нос, это рот. Но имеется в виду именно где место гортани, то есть где соединяется область, так скажем, рта и горла. То есть если он проглотил любой, не обязательно пищу, любой объем чего-либо. Или же, если это нос, то если это проникло через место хойшум называется, где приводится гунна, в таджвиде это известно, то есть место соединения носа и головы. Вот это место, если у него опять проникло, тоже нарушается пост. Также есть такие действия, некоторые ученые сказали, ухо тоже нарушает, но другие ученые сказали, что это не является открытым отверстием, то есть это считается как глаз. Есть разные мнения насчет уха. Также, например, нарушает пост это вызывание рвоты. Например, человек, если сам что-либо сделал какие-то определенные действия, например, засунул палец в глотку и вырвал, то это тоже нарушает пост. То есть есть такие действия, их перечислили ученые, которые нарушают явно пост, от которых нужно оградиться. А нежелательность, например, это чтобы не влияло на его посты, например, это злословие, лишняя там болтовня, именно делать действия, которые не относятся к ибаде, например, сидеть у телевизора или много спать. Это дозволено, но не нарушает пост. Некоторые думают, что сон нарушает. Нет, сон не нарушает, смотреть телевизор не нарушает пост. Но желательно это оградиться от этого. Если человек может, нежелательно. То есть я различил то, что явно нарушает пост, и нежелательные действия. Нельзя их путать. Также есть вопрос у некоторых, нарушает ли пост, например, укол или же капельница. Не нарушает пост, так как это не открытое отверстие. То есть вена, когда он туда вводит иглу, это не является открытым отверстием, как рот или нос. Поэтому ученые сказали, дозволено. Но если он специально добавляет какие-то витамины или там еще какие-то вещества, поддерживающие, чтобы он не голодал, это нежелательно. Пусть он лучше почувствует голод, почувствует жажду и получит огромное полноценное вознаграждение, чем он будет подпиткой делать такие действия. Поэтому есть желательные, есть нежелательные, есть нарушающие действия во время поста. Какими видами поклонения следует наполнять свои дни в этот период? Виды поклонения, как известно, бывают разные. Есть виды поклонения, когда мы поклоняемся Всевышнему. Это намаз, это чтение Корана, это дуа,
и тому подобное. А есть виды выполнения поклонения, которые мы друг друга между мусульманами, например, накормить мусульман, например, помочь нуждающимся и тому подобное. Но ученые, как известно, в сунне пророка утверждено, это сунна намазы, которые в течение дня мы делаем, полноценно выполнять. Некоторые ученые читают Коран хотя бы один раз, от Фатиха до суры Ан-Нас. Некоторые читают десятки раз. Например, имам Шафи, рахимахуллах, 60 раз прочитывал Коран за весь Рамадан. Также, конечно же, нужно смотреть на положение человека. Если он еще не получил необходимые обязательные знания, он обязан получать знания. Если у него знания есть обязательные, то он должен выполнять обязательное. Если у него, например, есть долги, как, например, намазы, долги за тот период, когда он после совершеннолетия, например, во время армии, много есть таких, которые не выполняли намаз. Он обязан в первую очередь делать обязательное, то есть возвращает долги. Некоторые, оставляя обязательные долги, делают сунну. Это неправильно, так как за сунну он не будет спрошен, а за долги будет спрошен в судный день. Поэтому вперед разумный мусульманин выставляет то, что он обязан. Поэтому надо смотреть на каждого, какое у него положение. То, что мы перечисляем, говорим, там, читать Коран, там, выполнять сунну намаз, это не для всех категорий. Это для тех, у кого есть знания, у него нет долгов. Он, конечно же, читает Коран, желательно весь. Он желательно получает также знания. И вечернее, особенно это нужно отдавать вечернему времени соблюдения, так как мы уже говорили до этого, что есть особенная ночь. И каждый мусульманин хочет Лейлатул Кадр, эту великую ночь, застать. И раз он хочет ее застать своим дуа, поклонением, как намазы таравих, тахаджуд, витр намазы и тому подобное, он должен акцентировать на дуа именно вечернее время и ночное время. Вот вы сейчас сказали про чтение Корана. Будет ли ценность, если человек прочитает на русском языке смысловой Коран, который он понимает? Конечно, ценности ему, как за чтение оригинала, не будет такой же ценности, так как ценность чтения Корана, мы знаем, что за одну букву 10 вознаграждений, если он в намазе читает, еще больше вознаграждений, а чтение смысловых переводов, это еще надо проверить, чтобы они были правильными, есть вознаграждение для того, чтобы он понимал смысл и получал. Но, опять же, чтение Корана не оригинала, а понимание Корана, смыслов и значений, то это он должен делать с учителем. То есть самостоятельно читать переводы ни в коем случае мы не советуем и так не обучаем. Потому что сами сподвижники, будучи арабами, читали оригинал Корана, и даже они спрашивали у знающих. А среди сподвижников не все знали значение Корана. Были определенные сподвижники, ученые люди, а другие спрашивали у них. А те, в свою очередь, ученые спрашивали у пророка, алейхиссалату вассалам. А что тогда сегодня, если человек будет брать любой перевод, читать из интернета, это не получение знаний. Просто общим знать смысл для того, чтобы он читал и у него было размышление для величия, возвеличивания. Мы не говорим, что это как бы заблуждение, но одинакового вознаграждения однозначно не будет. Оригинал Корана – это самая величественная книга именно в том виде, как он ниспослан пророку, алейхиссалату вассалам, именно в оригинале арабского языка. А вот сейчас вы можете порекомендовать кого-нибудь автора, кто сделал смысловой перевод, наиболее достоверного на русский язык? Да, на русском языке, вот то, что сегодня в Татарстане есть Калям Шариф, там, что хорошо, там не просто буквальный перевод, там идут сразу ссылки и объяснения. То есть есть такие переводы буквальные, которые буквально переводят, и уже очень много видов заблуждения есть, очень много ошибок, от 300 до 1000 ошибок даже есть. И эти люди сами уже признают, что действительно у меня есть ошибки, я их исправляю. Вот есть много видео, где Эльмир Кулиев сам признает свои ошибки, говорит, что да, у меня есть ошибки, я их исправляю, каждый раз новые печатаю и тому подобное. То есть он сам знает, и Кулиев, и те, кто востоковеды, они говорят, мы кандидаты философских наук или доктора философских наук, мы востоковеды, мы не ученые ислама, мы не муфассиры. А нам нужно, чтобы оригинал тафсира брать оттуда перевод. А вот в Татарстане, муфти Татарстана,
они собрали разные тафсиры и сделали одну единую книгу, называется «Калям Шариф», такой в красной обложке. Я читал, там более-менее очень хорошо подведены. И что там хорошо, сами слова подтверждаются объяснениями, ссылками. То есть тут нельзя так понимать, тут нужно вот так вот, не буквально. Вот так вот, вот это мы советуем для того, чтобы человек какое-то понимание имел. Но опять же, это нужно делать с учителем. Без учителя никакую религиозную науку человек не имеет права просто так самостоятельно обучаться. Иначе он будет не ученым, не обучившимся, а будет самоучкой. А у самоучки сегодня брать религию разумный мусульманин не возьмется. А вот каков порядок совершения таравих намаза и в чем заключается достоинство этого поклонения для мужчин и женщин? Да, таравих намазы, они выполняются исключительно в Рамадан. И во времена сподвижников, даже во время тавафа, они обходили таваф, читая зикр, потом становились и выполняли. Там в чем именно красота, что там разнообразие есть. Там выполняется 2 раката сунна намаза, и между каждыми намазами есть определенные азкары, зикр, и читается определенная дуа. И это есть красота этого намаза, то есть там и это все делается джамаатом. И первый, кто вел именно, так скажем, бид'а хасана, благое, благочестивое новшество, это Умар ибн Хаттаб был. То есть он, когда зашел в Мединскую мечеть, он увидел, что все врознь, каждый по отдельности делает таравих намазы. То он сказал, завтрашнего дня во главе намаза поставьте Убай ибн Кааба, одного из самых прекрасных чтецов сподвижников пророка, алейхиссалату вассалам, и джамаатом выполняете. Он в следующий день, когда он зашел, увидел джамаат во главе Убай ибн Кааб, и он сказал, «Ни'матиль бид'ату хази», какое прекрасное, благочестивое новшество. То есть он вел, объединил таравих намаз за одним имамом. И с тех пор все мусульмане всего мира выполняют таравих намаз джамаатом. Хотя можно и отдельно. Пророк, алейхиссалату вассалам, делал намаз таравих отдельно. Но чтобы не было тяжести мусульманам, он так сделал, говорят ученые, чтобы им не было тяжело. А сегодня Умар ибн Хаттаб по причине его заключения все мусульмане делают его джамаатом. Женщины тоже могут делать в мечетях, если это отдельно отведенное для них место, не соприкасаясь с мужчинами. Но посланник Аллаха, алейхиссалату вассалам, сказал, для женщины самое лучшее место для намаза – это самая укромная, отдаленная комната в ее доме. Это лучше, чем мечети для нее, для женщины. А для мужчины, конечно же, это мечеть. Поэтому мусульмане идут в мечеть, и достоинство, как мы сказали, таравих намазов – это джамаат, это вслух чтение Корана. В некоторых местах полностью читают Коран за весь месяц Рамадан, и стоя за ним. И там есть свои определенные разногласия среди ученых. Некоторые ученые сказали, что 11 ракатов, другие сказали 21, некоторые до 40 делают. Ну, у нас в Чечне это до 11 ракатов. 4 раката мы делаем таравих намаза и 3 раката витр намаз. В общем, получается 11. Какого вознаграждения от Господа миров за чтение и изучение книги Аллаха в месяц Рамадан? Как известно, Аль-Кур'ан, Аль-Карим – это самая почетная книга за всю историю человечества. Почетнее не было и не будет. Нам известно, что было 104 книги небесных писаний. До Корана это была Инджиль, Евангелие, то, что называют. До Евангелия это был Забур, Псалтырь. И до Псалтыря Забура это был Таврат, Торра. Это 4 именно в виде книг. Остальные были в виде свиток. Пророку Ибрагиму, алейхиссалам, пророку Муса и вот так вот. И эти книги, они все почетные, все прекрасные, но оригинала не осталось ни одной, кроме как Корана. Все остальные вознесены. И Коран – это самое почетное. За чтение Корана, как мы сказали, за одну букву получает человек 10 вознаграждений минимум. И это может возвеличиться до 700. В отличие от того, как он читает, с каким размышлением, с каким намерением, там зависит от того, кто читает. Если он читает просто так, не понимая
прочитал, там одно вознаграждение. Если человек сидит, понимает значение, размышляет, думает, и его сердце заполняется этими значениями, там другое вознаграждение. То есть зависит от того, кто читает и как читает. Поэтому минимум 10 вознаграждений, может дорасти до 700. А именно в Рамадан, конечно же, это увеличивается награда за каждое деяние, так как посланник Аллаха, алейхиссалату вассалам, сказал, что Аллах дал ему знать, именно в Рамадан и именно за пост Аллах вознаграждает по-особенному. Поэтому Коран нужно изучать, и посланник Аллаха назвал самыми лучшими людьми тех, кто сами изучает Коран и обучает других. Хорошо. Вот в чем особенность последних 10 дней месяца Рамадан и как правильно провести время в itikaфе, стремясь застать ночь предопределения? Да, как известно, весь Рамадан, он благословенный, баракатный и великий. Но почему уделяют внимание, выделяют именно 10 ночей? Потому что в основе своей, в нашей умме, в основном, когда видели Лейлатул Кадр, эту великую ночь, как говорят, предопределение, или великую ночь Аль-Кадр, ученые сказали, в основном видели 27 числа, 24, 21. То есть именно в основном видели в 10 ночей последних. Поэтому особое внимание уделяется. А так-то посланник Аллаха сказал, что первая треть Рамадана – это милость Аллаха, там не спосылается милость от Всевышнего. Вторая половина – прощение грехов, а третья половина – ограждение от ада. Тоже особенность есть в этом, если Аллах ограждает, особенно в эти 10 дней, усердствуют мусульмане в эти 10 дней. И пытаются застать эту ночь. И не является условием, чтобы мусульманин именно увидел ее. Если он все, например, 29 или 30, в зависимости, как Аллах предопределил, сколько будет ночей, сколько будет дней, мы узнаем только в конце. Иногда бывает 29, иногда бывает 30. Больше, меньше не бывает в лунном календаре. Если он все 29 ночей или все 30 ночей он делал дуа, делал поклонение, значит, он понимает, в любом случае он эту ночь застал. То есть он в эту ночь попало его дуа или попало его ибада, соблюдение, поклонение в эту ночь. Он за это может быть спокоен. Но если он увидел и получил благо, то это особенный дар от Всевышнего. Аллах не всем дает увидеть, не всем дает услышать и почувствовать эту великую ночь. Там есть прекрасные знамения, признаки. Поэтому ученые сказали, нужно эти 10 ночей особенно делать акцент, чтобы от 21 ночи до 29 и вплоть до 30, если 30 дней, усердствовать в эти ночи, так как в основном видели ученые именно в эти 10 ночей. Шамиль, в месяц Рамадан, кроме ниспослания Корана, произошли и другие судьбоносные исторические события. Расскажите про них немного. Месяц Рамадан, самое великое событие, мы сказали, это ниспослание Корана. А если мы смотрим уже на исторические факты, которые происходили, исторические события, это, конечно же, самая первая тяжелая битва при Бадре. Местность Бадр. И сказано, что сподвижников было 313, их было за 1000. У сподвижников и пророка, алейхиссалату вассалам, было несколько лошадей, у них были сотни. Несмотря на это, Аллах Всевышний дал величайшую победу. Почему? Потому что они были искренние, они были стойкие, они были в меньшинстве, но Аллах дает победу стойким, искренним, терпеливым. Это одно великое событие. Второе – завоевание Мекки. Это, как известно, Фатху Макка – это одно из великих событий по причине того, что пророк, алейхиссалату вассалам, буквально его они принудили покинуть Мекку, Аллах повелел ему, но причиной стали как раз-таки язычники-курайшиты, которые нагнетали, и ему пришлось покинуть Мекку. И он нашел пристанище после переселения в Медину у ансаров. Тут они, хвала Аллаху, собрали армию, и когда уже после определенных событий, Худайбийское там было соглашение, они его нарушили, они вернулись и завоевали Мекку. И уже после завоевания Мекки, Медины, уже отсюда, от этого великого события, пошли уже дальнейшие завоевания.
И поэтому это судьбоносное является. Почему? Самая важная битва – это первая битва. И себя там проявил и показал пророк, алейхиссалату вассалам, своим терпением, стойкостью, храбростью, мужеством. Сподвижники это, конечно же, все видели. Это раз. И завоевание первого, так скажем, города, именно который оттуда уже пошло открытие, уже и дальше, на 4 стороны света. Поэтому эти великие события происходили в Рамадан, они постились, то есть они не нарушали пост, даже когда битва шла, до конца постились. И Аллах им даровал великие победы в месяц Рамадан. Шамиль, завершая программу, какое наставление вы бы дали исламской умме в преддверии этого благословенного времени? В самую первую очередь я советую себе, потом остальным, это, конечно же, таква Аллах, богобоязненность. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалам, он всегда завещал своим сподвижникам это набожность. Богобоязненность – это не просто сидеть, скромно проливать слезы и показывать внешне, что ты богобоязнен. Нет, богобоязненным считается тот, который выполняет обязательства перед Всевышним, ограждает себя от всего запретного, то, что Аллах запретил, и следует за сунной пророка. То есть этот человек называется богобоязненным человеком, любит пророка, следует за ним. И, конечно же, советую себе и остальным это заняться своим внутренним миром. Очень сегодня большая проблема. Все делают акцент на внешность. Всем хочется быть красивой борода, одежда, тюбетейка, перстень, там, духи, миски и тому подобное. И все делают акцент только на это, внешний вид. А на самом деле ценность человека – это нутро. Ведь посланник Аллаха, алейхиссалату вассалам, говорит: «Инна Аллаха ла янзуру иля суворикум ва амваликум». Аллах Всевышний, Он не смотрит, то есть не оценивается у Всевышнего по вашему внешнему виду и по вашему имуществу. Ва иннама ва истину Аллах, Он янзуру, смотрит, сказано, иля кулубикум ва а'маликум, ваши сердца и ваши деяния. То есть надо заняться сердцем. Сподвижники говорили, если человек не исправился, не изменился в Рамадан, это может быть признаком, что он отдален от милости Всевышнего. То есть он зашел в Рамадан, и как вышел, таким же, как и зашел. Никакого изменения не было. То есть таким же был скверным, таким же был укористым, таким же был критиком, таким же во всех там плохо себя. Некоторые Рамадан держат как голодовка, как ограждение от еды и пищи. Никаких изменений больше у него не происходит. А на самом деле мусульманин, он должен думать: так, я где-то жадный, я где-то плохо думаю о мусульман, я где-то гиба делаю, я где-то это делаю. Надо это исправить в этот Рамадан. Поэтому ученые сказали, если не в Рамадан, то когда ты собираешься исправляться. Поэтому я желаю и советую себе и остальным богобоязненность, исправление сердец, очищение внутреннего мира и измениться в лучшую сторону в этот Рамадан. И если Аллах даст дожить последующие и вообще, в принципе, какие-то, чтобы были изменения и прогресс в лучшую сторону. Шамиль, это была интересная и познавательная беседа. Аминь. Аминь. Это была актуальная тема. Адюкаил Маршал.